атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, как Прав будет разбить 24 июня 1941 года газеты «Известия» и «Красная звезда» опубликовали стихотворение Лебезева Кумача, начинавшихся словами «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой». Стихи эти потребовали от поэта упорной работы. Стихотворение в газете прочитал руководитель краснознаменного ансамбля песни и пляски Красной Армии Александр. Оно произвело на него такое сильное впечатление, что он сразу сел за рояль на другой день, придя на репетицию, он объявил «Будем разучивать песню «Священная война». Он написал мелом на грифельной доске слова и ноты песни. Печатать не было времени, а певцы и музыканты переписали их в свои тетрадки. Еще день, еще день на репетицию с оркестром и вечером премьеры на Белорусском вокзале, узловом пункте, откуда в те дни отправлялись на фронт боевые шелоны. И милость роща под горою, И вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое Из восемнадцати ребят, как много их друзей. поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась падая ракета, как догоревшая звезда, то хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, тот не забудет, не забудет, а такие разные те. у незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами месяц. мы дружили Под перекрестным огнем И как бы трудно не бывало Ты верен был своей мечте У незнакомого поселка На безымянной высоте у незнакомого поселка на безымянной высоте. нечасто снятся те ребята, Друзья моих военных дней, Землянка наша в три наката, сосна сгоревшая на дне, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте у незнакомого поселка на безымянной высоте У незнакомого поселка На безымянной высоте События, о которых поется в этой песне, не выдуманы. Все это было в действительности. Там, где Калужская область соседствует со Смоленской, стоит поселок Рубежанка, есть недалеко от, от него высота, обозначенная на карте высотой 224 метра. Здравствуй, дорогая Софья Антоновна. Пишу тебе после трудового дня, когда пришлось пробиваться из окружения под истребой. 41 ноябрь. Твой муж, Алексей Сурков. тесной печурке огонь, На поленьях смола, как слеза, И поет мне в землянке гармонь Про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты белоснежных полях над Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты как тоскует мой голос живой, ты сейчас далеко-далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, А до смерти четыре шага, Ой, гармоника в юге на зло. Заплутавшее счастье зави Не в холодной землянке тепло, От моей негасимой любви Не в холодной землянке тепло, От моей негасимой любви Век тебя провожала, на страною гремела гроза. Я тебя провожала, но слезы сдержала, и пыли судьи. Врагам отомстить за него Если ранили друга Перевяжет подруга Горячие раны его Одна из самых лирических песен военных лет «В землянке» родилась совершенно случайно Текстом песни стало написанное в ноябре 1941 года Стихотворение поэта и журналиста Алексея Суркова которому он посвятил жене Софье Антоновне и написал в письме. В феврале 1942 года теплые и глубоко личные строки Суркова настолько вдохновили композитора Константина Листова, что тот написал для них музыку. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, станем над рекой зольки летние встречать. Раскудрявый вы зеленый, лист я влюбленный. И смущенный пред тобой клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, клен зеленый резной, я влюбленный, и смущенный пред тобой клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка-молдаванка Отвечала парню Влад. «Партизанский, молдаванский, Собираем мы отряд!» «Нынче рано партизаны В дом покинули родной!» «Ждет тебя дорога К партизанам в лес густой!» Раскудрявый клён зелёный с Здесь у мы расстанемся с тобой. плен зелёный, да кудрявый, да раскудрявый. у клёна. мы расстанемся с тобой, клен зеленый, да клен кудрявый, да распудрявый кудрявый зной. И смуглянка молдаванка по тропинке в лес пошла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. О смуглянке молдаванке Часто думал по ночам Но свою смуглянку Я в отряде повстречал Раскудрявый Клен зеленый и стрезной Здравствуй, парень Мой хороший, мой родной Клен зеленый Да клен кудрявый да раскудрявый, резной. Раскудрявый зеленый, резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. зеленый, да плен кудрявый. Да раскудрявый, Осенью 1940 года поэт Яков Шведов и композитор Анатолий Новиков написали песенную сюиту о молдавских партизанах. Сюита была написана по просьбе политуправления Киевского военного округа для окружного ансамбля песни и пляски. В нее входило семь песен, в том числе смуглянка. Песня о девушке-партизанке. Написана на основе молдавского фольклора, она была по, сво... по своему складу лирической, игровой. Когда началась Великая Отечественная война, ноты этого цикла у Новикова пропали. Сохранились еще черновые наброски. Композитор восстановил Смуглянку. В 1944 году мне позвонил художественный руководитель краснознаменного Александра. Александр вспоминал Новик и спросил, нет ли не у меня новых песен? Я принес ему несколько новинок, в том числе с Муглянкой. Великому моему удивлению именно эта веселая лирическая песня про любовь молдавской девушке больше всего понравилась прославленными музыкантом. История песни народами. Дорога... История песни «Дорога на Берлин» весьма любопытна. Сначала поэт Евгений Долматовский написал стихотворение «Улица дороги». Произошло это только что освобожденным от фашистов в Гомеле. До этого наши войска уже освободили Орел и Брянский. Поэт заметил интересную особенность. Последняя улица, по которой проходили наши войска, как бы указывали маршрут к следующему городу, который предстоит брать. Когда после Курской битвы наши войска стали стремительно продвигаться на запад, названия улиц, по которым они проходили, покидая освобожденные города, вдруг становились символическими. Вспоминал поет. Стихи были напечатаны во фронтовой газете «Красная армия». Песни, улицы, дороги солдаты взяли на вооружение и запели в дивизиях и полках, причем на разные мотивы, которые сами подбирали армейские закрывалы. Долматовский отправил стихи в Москву, Марку Фраткину. Ответа от композитора сразу не последовало. И вдруг через год, уже в конце войны, он услышал по радио голос Утесова, исполняющего песню вроде бы его, но не совсем. У песни каким-то удивительным образом появилось продолжение. Она звала уже не на Минск, а на Берлин. Оказывается, Марк Фраткин все-таки написал музыку к песне, а текст написал Леонид Утесов. С этими поправками, которые внесла сама жизнь, песня действительно привела к победе. И с тех пор стала называться Дорога на Берлин. Как он был от нас далек, Как в костре подсушен парил таял Были версты, обшарелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. День мы приближали как могли, этот день победы. Вы не все. А остальные были. Время было страшное, конечно, но ликование было такое, что, понимаете, после Дня Победы, которого вы сейчас спели, ликовала вся страна. Невозможно было пройти. А я был в форме, с инструментом. И когда, понимаете, дождичек был такой, носил, к сожалению. И когда мы шли, я был пацаном, мне все, 14 лет, все, 14 лет шел. Меня поднимали, знаете, подбрасывали, добросали из того, что я инструмент потерял вообще не знал куда идти в какую сторону. Лихование невероятные. Люди плакали, понимаете, пели, все высыпали люди на улицу. По Тверской а идти вообще невозможно было. По Тверская. Это было такое незабываемое, понимаете, зрелище, которое останется на всю жизнь, я передаю всегда обычно. Потому что понимаете, в этом параде сейчас 48 тысяч. Представляете, что такое 48 тысяч. Все фронты проходили во главе с маршалами, генералами, командующими фронтами войска, войск. Молодцы, что вы сейчас вот каким-то образом, вот как вас организуют и как вы можете пассивно и вы, по-моему, с душой это делаете. Спасибо вам, что вы принимаете участие да. в подготовке к 70-летию. Я думаю, что мы еще вас в этом году и в следующем году не один раз увидим. И то, что вы в этом направлении работаете, это прекрасно. Я вам хочу сказать, не забудьте всех ваших близких и знакомых. Всегда поздравить в связи с 70-летием. Всегда поздравляйте их с 9 мая. Их так мало остается, ребята. Не дай Бог вам пережить то, что пережили, пережило старшее поколение. Вот я смотрю на вас, вот мальчишка, ну вот такие все уходили. Вот вам сейчас 15, там 16 лет, ну 17, а и 14, и 15 лет уходили, вот рассказываю, понимаете, уходили на войну, вот такие. Поэтому не дай Бог, чтобы это случилось. Вы наша совесть. Вы та истина, которую мы только стараемся постичь. Мы очень стараемся, мы идем к этому. Мы видим мир немножко другими глазами, чем вы. Но мы очень стараемся сохранить те традиции, которые заложили для нас жизнь. И я думаю, сегодня, вот как могли, мы показали все, что мы умеем. Спасибо вам огромное, что вы сегодня пришли. Для нас очень важны ваши слова. Для нас очень важны и критика ваша. Спасибо вам большое. Дай вам Бог, доброго здоровья. Ну а мы постараемся выполнить все, что вы нам сказали. Ну что ж, спасибо большое, Марина Спасибо. На этом это наш девятый класс, наша опора, наша, ну как Ой, бы, да. Ой, на будущий год уже вообще старшеклассники, совсем старшеклассники. Будут продолжать учиться, да? Ну, большинство. Или это... все, наверное, то есть не все, а некоторые уйдут там в колледжи, колледжи да, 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 там да, разные планы. Да. Разные, разные ну, да. я думаю, что большая часть, с большей частью мы сможем встретиться и после экзаменов, которые ждут в этом году. Так что, да, удачи да. вам, привет! Спасибо. Спасибо. Спасибо.